Всем хай-хай! Начинаем сегодняшний день с похода в строительный магазин за дополнительной краской для ремонта. Первый день, как только начали ремонт, купили здесь вот такую вот стремянку, потому что, чтобы красить потолки туда, так просто не достанешь. Надо залазить на стремянку, и то еле-еле достать до потолка можно. Из-за того, что сейчас коронавирус и Запорожье якобы находится в красной зоне, сейчас никуда в помещение заходить нельзя. Они работают, магазины, я имею в виду, работают только на вынос. Поэтому вот за мной сейчас находится, если видите, очередь в магазин, и выходят девушки, которые там работают, и принимают заказы, а потом ты ждешь, и они уже выносят тебе заказы готовые. Взяли 2 банки краски, одну радиаторную, чтобы батареи покрасить, и одну такую же желтую, как мы красили коридор. Там еще надо кое-что закрасить, там есть некие пятна, на которые не хватило краски. Вот будем закрашивать. Что, говорят, что краски может не хватить, надо еще будет бежать? Ну да, не говорят, возьми 2, я говорю, мы взяли одну цвета. Какой именно? Желтый или радиаторный? Радиаторный? Желтой хватит, желтой там только подкрасить чуть-чуть. Ну хорошо, сбегаю, если что. А может сразу взять? Ладно, сбегаю. Сбегаю, если что. Не надо меня снимать. На улице холодно, холоднее, чем вчера. Но у нас вообще квартира теплая, так как она находится в середине дома, но все равно окна были открыты всю ночь, потому что выветривался запах краски вчерашней. И сейчас надо будет включать кондиционер, наверное. Прикольно, даже после того, как всю ночь квартира простояла с открытыми окнами, ну как открытыми, на проветривание. Вот, немного они приспущены были. Вот, все равно в квартире довольно-таки тепло и приятно находиться. Буду сейчас продолжать замазывать желтым цветом то, что вчера не замазали. Красивая краска желтого цвета. Офигеть, супер красота. На улице действительно холодно. Вот, опять я выбежал. Опять бегу в магазин строительный. Буду покупать смеситель для ванны. Тоже решили заменить его, потому что там стоит смеситель обычный, уже не слишком хороший. Надо поставить новый. Вот, я сейчас бегу, как раз буду покупать. У нас, конечно, ремонт мы делаем не евроремонт, у нас ремонт будет самый обычный, даже может быть самый такой, потому что опять-таки дом исторический. Хотим пока что сделать ремонт под, как бы под историю, что ли, так сказать. Вот. Ну а потом уже будет все переделываться через некоторое время. А сейчас то, что получается, мне нравится, потому что и батареи, радиаторы, точнее, такие еще тех времен советские, плюс пол советский, все как бы советское, и мне это нравится, и поэтому я считаю, что нужно сделать и ремонт под стать тому времени. Пока завязался с этим ремонтом, уже 3 день подряд, целый день бегаешь, что-то покупаешь, что-то забыл купить. Вот когда сидишь
точнее, когда делаешь ремонт, сначала с утра забегаешь, покупаешь, что тебе надо, делаешь ремонт, мы все вместе делаем ремонт, вот, а потом оказывается, что что-то еще забыл взять, приходится опять бежать в магазин, хорошо, что он здесь рядом, и докупать. Мы делаем его для того, чтобы, во-первых, обновить после предыдущих владельцев в квартире что-то, это раз, там она уже была подуставшая. Сейчас никто в квартире в этой жить не будет. Вот она будет пока стоять. И мне кажется, что вот этот ремонт под старину, он как-никак сейчас подходит под стать дому, потому что дом тоже, как понимаете, сталинский. Я как раз искал такие дома, потому что они действительно хорошие, квартиры у них большие, потолки высокие, и ремонт такой же под стать этому дому делается, чтобы было все в тему. Pas de soleil, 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 pas de soleil.